приготовлению любимого салатика в дачном доме. В первую очередь нужно выйти в поле и нарвать клубничку. Вырежь пломбира. Они у меня уже растаяли. Если будет шоколад, можете нарезать. Зашили шоколад, сейчас будем фонариков побольше. Завтра у меня будет зола. Посыпать грядки. Не, 2 дня хорошо работать подряд. Сегодня я навкалывалась, как не знаю кто. Вот догорит. И пойдем в домик. Вытащим фонарики. Там будет светло. Слабенькие они, конечно, не так, только декоративные.